Итак, приветствую вас на своем канале. Это новая история про Lancer 9. Значит, какая тема? Снимаем стойки. Для чего? Для того, чтобы подложить вот сюда резиновые прокладки, потому что резинка износилась и у нее есть хождение, она бьет в опорнике. И получается, звуки в салон отдаются. Одну уже сняли, короче, подложили. Сейчас вторую снимаю. Все покажем, что куда там, какой там подшипник вообще опорный. Вообще я первый раз увидел такой подшипник. Он пластиковый, представляете? Короче, здесь стоит подшипник скольжения, получается. Ну, короче, там сейчас ту стойку снимем, короче. В принципе, сколько тут надо открутить? Сверху три гайки, 2 болта, сама стойка крепится к кулаку. И датчики, проводка держится на стойке, там сколько... Одна гаечка. И все. Все быстро, пистолетом сейчас. Секундочку, секундомерчик. Здесь, у кого есть пистолет, гайковерт пневматический, никаких не надо специальных ключей. Гайка откручивается просто. И все. И выкинула. Значит, стяжки пружин вот такого типа. Почему тут сварено, наварено все? Потому что здесь была вот такая широкая вот эта, куда ключ одевается. Широкая часть была. У меня BMW, я на BMW покупал. E46. Кто смотрел предыдущее видео, может, слышали, что у меня была BMW. Вот. Это широкая часть. Я не мог сжать пружину, потому что не хватало вот этой резьбы. Поэтому было решено отпилить. И все, потом у меня все отлично подходить стало. Надо другую купить, другие стяжки, которые идут здесь под головку, чтобы надел гайковертом, стянул и все. И проблем нет. Сейчас тут идут подготовительные работы. Колесо будут снимать дольше, чем стойку. Потому что тут ебаные гайки на колесе. Потайные вот эти гайки потайные. Самое такое это. Было решено, короче, откручивать. В принципе, откручивать можно, затягивать как бы нежелательно, потому что можно внутренние грани сорвать. Поэтому было решено открутить по-быстрому колесо пистолетом, гайковертом. А так вот эти диски с узкими отверстиями и вот эти гайки с потайными. Был случай, вот даже, не знаю, на правом или на левом колесе. Скорее всего, на левом колесе высверливали, шпильку высверливали, потому что грани были сорваны на гайке. И пришлось высверливать шпильку, покупать новую шпильку и потом закручивать. В принципе, если хорошая дрель, то это недолго, в принципе, высверлить. И подходящее сверло. Но это как бы время занимает.
Ну все, сейчас будем это... Стойка открутится, потом посмотрим, что там и как там, что делать нужно. Итак, давайте посмотрим, что тут у нас есть. У нас есть два болта. И вот держит. Вот, значит, сейчас гайка зачистится, болта открутится. Значит, вот тут на стойке шпилечка такая. Вот шланг и этот провод держится на этой шпильке с помощью вот этой гайки. Ну, в принципе, вот набрызгал тут медной смазкой. Пока хозяин не видит, я набрызгал медной смазкой, чтобы лучше закручивалось и откручивалось. Вот так тут колеса задевают. Итак, здесь было выяснено 2-3 лицами, что нужно нижний болт с помощью одной ноги, вот такой вот прекрасной ножки, и второго человека доставать тот болт, потому что одному не очень как бы. Можно, в принципе, один нажимает, другой достает болт нижний. Верхний достается самопроизвольно. Так что слушаем и запоминаем. Берите с собой самых лучших друзей, товарищей, и они вам помогут достать болт. Здесь производится откручивание опорного подшипника, или как он там? Нет, не подшипника. А как она вообще называется? Опорная подушка, что ли, получается? Если подшипник там стоит пластиковый. Сейчас мы скоро увидим его. Мы увидим его и снаружи, и изнутри. Изучим полностью этот прекрасный. Значит, вот не знаю, может, все знают об этом, но у кого есть пистолет, гайковерт пневматический, тот может не задумываться об этой гайке. То есть сначала сжимаем пружину, стяжками сжимаем, потом откручиваем эту гайку. Ну, в принципе, даже и когда просто нужно специальный ключ, просто я свой ключ потерял, но нам на выручку пришел гайковерт. Сейчас нужно это разобрать. Стяжками сначала стянуть. Здесь обязательно все нужно почистить, потому что здесь специальное отверстие для слива воды. И они все забиты песком. Нет, вот одно там немножко просвечивается, немножко вода все равно уходила, но песок лучше почистить. Так что вот такие прокладки тут стоят под пружину резиновые. На иномарках все идут, а для русской автомобиля с завода это не ставят. Нужно самому покупать это за 480 рублей. Кто смотрел мои предыдущие видео, я на свою двенашку, свою серебристую турбопушку, пока еще не турбопушка, а кастрюля пушка, но я на свою двенашечку эти проставочки резиновые поставил, как они там называются. И мне кажется, с ними даже тише и лучше работает подвеска. Так что, ладно. Сейчас будем стягивать и потом открутим гайку. Просто гайковертом она и на ключ. Итак.
Давайте посмотрим на этот подшипник. Ага. Смотри, здесь опорный подшипник. Он лучше работает, чем на той стороне. Мягче, нежнее. Сейчас скоро мы его разберем и посмотрим, что там внутри, в этом скользящем подшипнике. А вот это резиновый буфер, который болтается, скорее всего. И как вы думаете, что мы туда подложим? Обычную камеру. Камеру от велосипеда. Две прокладки. Это вам не у женской прокладочной станции подкладывать. У женщин не положить две прокладки, а мы положим две. Потому что там сильнее болталось. Это точно. Вот как нужно выбивать. Обязательно накручивайте гайки. А то вы потеряете все болтики. Они все улетят. Шпильки. Вот, значит, видите, как резинка ходила по металлу, что натерла блестящий цвет. Вот здесь вот по кругу вот она шоркала, что даже блестит. Вот. Видно, да, как болтается? Такая веселая прокладина, блин, получилась. Спряталась. Вон. Че, хватит одной, да? Нет, нет. О, болтается. А почему все это делается? Потому что, когда едешь в салоне, есть такой звук, постукивает что-то. Значит, как вы уже в прошлом видео видели, на рычагах сайлентблоки были поменены. То есть тут все новое, шаровое, хорошее, наконечники хорошие, стойки стабилизаторов, все сайлентблоки, все хорошо. Но спереди издается какой-то звук такой. Больше похоже на вот эти вот резинки, вот эти опорные резинки, или как они там называются, их не знаю. Тут подшипник-то геометрический какой-то. Ой, что уронил его. Из пластика. Я просто в шоке. Я ни разу не видал такие подшипники. Да. Скользящие. Пластиковые еще. Вот. Ты хоть разницу? Значит, как и задумывалось, вырезано две резинки из камеры велосипедной. А там с той стороны вырезана одна резинка. И будет ощутимая разница. Будет стучать. Где будет стучать? И что будет стучать? Либо все-таки стучат
Значит, блядь, колодки вот эти. С той стороны есть пружинка, но с той стороны тоже стучала, но там не стучат колодки, правильно? Но стучала. Значит, все это дело вот в этих опорных резинках, или как они там называются. Просто на тазах подшипники, резинка, они в одном корпусе находятся, в одном месте. То есть подшипник находится в резинке, а здесь отдельно подшипник, отдельно вот эта резинка опорная. Поэтому это никак не назвать опорный подшипник. Вот он, опорный подшипник. А там резиновая подушка какая-то. Я его знаю. Сейчас будем скоро разбирать этот чудо-подшипник и посмотрим, что там изнутри. Вот он, подшипник. Берем отвертку и ковыряем его в сорокодельную. Смотрите, какой подшипник. Скольжение. Чисто на пластике. Вот такой. Вот сфокусировалось. Вот видно даже выработку на поверхности, которая скользит. Я так понимаю, у нее стоит с другой стороны одинаковая часть. Сейчас с силиконочкой с фикс прайса пристанем. И поперло дальше все. Да-да, с фикс прайса. Вы что думали? Даже пахнет духами бабскими. Вот и все. Видели, нет? Это был один последний раз. Вот он так вот. Чпок-чпок. Ну и все, короче, я заканчиваю свой видос. Дальше вы смотреть там нехрен. Берем, собираем вот эту стойку. Все обратно ставим. Вот этот. Все, опорный подшипник. Там покажи, куда-нибудь кинуть нахуй. Стойку. Бах. Тут 3 гаечки. Там 2 болта. Бам. Гаечку. Провода. Закинули, короче. И все, в принципе. Там пружина плохо сжалась. Сейчас надо поджать. Ставим чашку с резиновым этим. Как он называется? Потом на него, короче, опорный подшипник. Вот 10-й, короче, опорный подшипник. Вот идет подшипник. Он идет в резине. Вы уже видели? Да блин. Сейчас я вам покажу. А вот резиновый опорный вот этот опорник, под который мы подкладывали резинки на лансере. Вот на этом. Обратно это положим. Вот эта чашка. Как? Где подшипник-то? Покажешь, как его вставить-то, блин. Телезрители не понимают ни хрена вообще. Что им делать-то дальше? Куда им эту пластиковую хуету вставить, блядь? Ну-ка. Я правильно насаживаю этот прекрасный подшипник? Вот он так. Вот этой вот кромкой кверху. Вот так вот. Шпок. А потом это вот эта железная резинка, блядь. Вот так. И все. Такой сэндвич-панель получается. Все, короче. Я дальше снимать не буду. Все это обратно собирается. Колесо ставим.
Бум, по тапке и уехали в Чикаго. Горизонт. Да, мне тут подсказали, в горизонт мы уперли. Все, подписывайтесь на канал, приезжайте к нам в Чикаго. Как раньше в 90-х называли, там где я живу сейчас, называли маленькое Чикаго. Даже ДПСники, когда останавливали, короче, машину, ну такая, немножко последняя, наконец, история такая. Останавливали машину, короче, ДПСники где-то, может, в 90-х годах. Вот. И такие смотрели, короче, документы. О, да вы из Чикаго, малого Чикаго, короче. У нас тут было продвижение бандитизма, короче, большое, как в Чикаго. Так что, удачки всем. Это был с вами Денчик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.